Здравствуйте, друзья! Вы давно уже соскучились, наверное, по красивым задачам. Вот одна из таких. Дана прямоугольная трапеция с основаниями 8 и 18. Некоторая окружность проходит через концы большей боковой стороны и касается меньшей боковой стороны трапеции в некоторой точке. Из этой точки опущен перпендикуляр на прямую, содержащую большую боковую сторону. И вот нужно найти длину этого перпендикуляра h. Ну что ж, давайте посмотрим, что у нас получилось. Вначале я напомню, хоть и написано профи, об одном свойстве углов и окружности, которое говорит о следующем, что угол между касательной и хордой, проходящими через одну общую точку окружности, равен половине градусной меры дуги, заключенной внутри угла. То есть, если эта дуга будет альфа, то угол будет равен альфа пополам. Если дуга будет 70 градусов содержать, то угол будет равен 35 градусов. Еще одно обстоятельство следует отметить, что если на эту же дугу опирается вписанный угол данной окружности, то, как известно, вписанный угол также равен половине градусной меры дуги, заключенной внутри угла. Тогда этот угол равен углу между касательной и хордой. Ну, то есть он в данном случае будет равен также 35 градусов. Вот, используя эти обстоятельства, мы попробуем решить задачу. Вначале я обозначу основание трапеции А и Б, чтобы решить в общем виде эту задачу, а потом подставлю наши значения 8 и 18. От основания А и Б я проведу отрезки КС и КД. Мне получится пары прямоугольных треугольников. Ну и просто треугольник КЦА, КЦД с высотой KH. Далее обозначу эту высоту H, а синие отрезки X и Y. Ну, собственно, и все. Итак, внимание. У нас угол BKC – это угол между касательной и секущей к окружности. Значит, он равен половине градусной меры дуги КЦ, заключенной внутри этого угла. Ну, на эту же дугу опирается вписанный угол КДЦ. И, следовательно, он равен углу БКЦ. Кроме этого, угол АКД опирается на дугу КД. Точнее, эта дуга заключена внутри этого угла. И на эту же дугу опирается угол С или угол КЦД. Я его двумя дужками так и обозначу. Ну а теперь нужно обнаружить две пары подобных прямоугольных треугольников. Угол КБЦ, я его оранжевым здесь заштрихую, КБЦ будет подобен треугольнику DHK. Вот здесь будет прямой угол. Давайте я черным цветом нарисую прямой угол. И теперь только закрашу оранжевым. Будет подобен вот этому треугольнику. Почему? Ну, по двум углам. Угол К и Д равны, по сказанному выше, по вот этому свойству. И углы прямые. Дальше. Треугольник CHK, я его в розовый горошек раскрашу, подобен треугольнику КАД. КАД. Тоже по двум углам. И вот из подобия этих треугольников следует пропорциональных соответствующих сторон. Я выберу треугольник DHK и скажу, что его сторона H относится к стороне Y, как в таком же оранжевом сторона B относится к стороне X. Вот у меня здесь написано. Откуда следует, что H равно BY делить на X. И у двух розовых горошек. Ну, верхнего, допустим, H относится к X, то есть катет к гипотенузе. Это попутно синус вот этого угла. Как А относится к Y. Это тоже синус этого угла. Это уже для 9 класса, которые знают тригонометрические функции. Либо подобие, либо тригонометрия. Все, получается вот такая пропорция. Откуда следует, что h равно ax делить на y. А теперь, перемножив
равенство 1 и 2 по компоненту левая и правая часть, я получу, что x и y сократится, и получится h в квадрате равно аб, и h равно корень из аб. Невероятно, феноменально, красиво. Оказывается, отрезок KH – это среднее пропорциональное основание этой прямоугольной трапеции. Для нашей задачи, где AD равно 18, я напомню, а BC равно 8, мы получим 18 умножить на 8, 144, корень из этого 12, ответ задачи 12. И напишите, как вам понравилась задача и ее решение. Мне кажется, задача очень красивая. И подписывайтесь на канал, кто еще не подписался. Всего хорошего.